Почти 9 тысяч девятиклассников сегодня написали первый обязательный экзамен математику. Серьезных нарушений в пунктах проведения ОГЭ зафиксировано не было. После ковидных ограничений в этом году выпускники 9 классов впервые сдают 2 экзамена на выбор и 2 обязательных. Напомним, что в 2020 году ОГЭ для них отменили совсем, а в мае 2021 сдавали только математику и русский язык. Виктория Палкина продолжит тему. В пункт проведения экзамена девятиклассников запускают еще за час до начала ОГЭ. Обязательная проверка документов и много других технических тонкостей. Но главное, у них должно быть время просто спокойно посидеть в классе и собраться с мыслями. Ребята, я попрошу вас для начала все-таки проверить свои ручки, чтобы они писали непрерывно. В Коми 116 пунктов проведения ОГЭ. В день экзамена в школу допускают только дежурных учителей и самих выпускников. Все они из других образовательных учреждений. В Сыктывкарской школе номер 35 для проведения ОГЭ по математике задействовано 8 кабинетов. Все учителя, учащиеся, родители предупреждены об этом, и учебный процесс идет с применением электронного обучения и дистанционных образовательных технологий. ОГЭ в этом году проходит в доковидном формате. Самыми популярными предметами на выбор стали обществознание, география, информатика. Свои позиции теряют литература, история и химия. Новшество, наверное, одно. По химии, те ребята, которые выбрали предмет химия, они будут сдавать еще практическую часть. По физике это было и ранее лабораторное, по информатике тоже, поэтому вот некая практическая составляющая появилась. Поэтому на самом деле в целом ничего существенного. Ни в организации экзаменов, ни в содержании. Дети все особенности знают, они готовились. Для проверки ОГЭ по математике привлекут 60 экспертов. Свои результаты девятиклассники узнают не раньше начала июня. На всю обработку экзаменационной кампании каждого экзамена отводится максимум 10 дней в 9 классах. В едином государственном экзамене у нас русский с математикой обрабатывается максимум 6 дней, все остальные предметы по выбору 4 дня. Но там большую часть еще обрабатывается на федеральном уровне. И ОГЭ обрабатывается только на республиканском уровне, поэтому 10 дней. Основная волна ОГЭ закончится 15 июня, а вот главное испытание для 11-классников начнется в четверг, 26 мая, с предмета на выбор. Самыми масштабными станут ЕГЭ по русскому языку и базовой математике. Пункты проведения экзаменов примут около 4000 выпускников. Виктория Палкина, Олег Костромин, телеканал Юрган.